помнишь, в предыдущем видео я тебе показывал свои кроссовки Skechers, которые убились. Я их вот отдал в ремонт за 300 гривен. Мне должны их сделать. Давай посмотрим, что получилось. Так. Ничего себе. Блин, как с завода. Ну то я ж казав, що все до буття і не треба. Так, а что там внутри? Там лапки здорові, Ага. шкіряні, можете порушити. Ну, я вижу, что оно не до нормы Ну, вони вообще. під ноль виведені, то есть краї не будуть там переходи чувствувати. Ага. Цена? Так я казав, 300 гривень. Дякую.